дорогие друзья, давайте сделаем сегодня с вами общий расклад на 3 позиции. Первая, вторая и третья. Посмотрим, ваш ли это человек. Загадывайте каждый своего человека и посмотрим, что вы в этих отношениях получаете, а что теряете. Итак, все определились? Первая позиция. Ваш ли это человек? Во-первых, каковы его чувства по отношению к вам? Переживаний много. Переживания и ощущение внутреннего одиночества. Смотрите, здесь такая ситуация, что как будто бы одиночество вдвоем. Человек может быть самодостаточным, человек может быть сконцентрирован на вопросах личностного роста, да, он сам для себя важен в первую очередь, и в отношениях с вами он не ощущает какой-то душевной близости. В настоящий момент либо ссора, либо конфликты, либо какие-то переживания, связанные с тем, что есть некая усталость от отношений, есть некое чувство апатии, и это человека очень тревожит. То состояние, когда вы вроде бы вместе, но нет вот этого взаимопонимания, нет вот этой наполненности между вами. А почему? Давайте посмотрим. Страхи. Очень много страхов, не хватает сил идти дальше, не хватает сил справиться с этими страхами. Страхи могут быть связаны с моментами из прошлого, то есть здесь был у человека какой-то неприятный опыт, здесь было что-то такое, что заставляет его с опаской смотреть в будущее, переживать по поводу того, что могут вот эти вот неприятные ошибки повториться. Здесь может, знаете, еще какой момент отыгрываться? В плане интимной сферы здесь не хватает близости. То есть, да, чувства здесь есть, ощущение того, что вы друг другу нужны. Но в какой-то момент интимная сфера, она, ну, так скажем, немножечко стала прихрамывать, да, либо реже, либо не такие яркие ощущения. И на этой почве эмоции стали как будто бы угасать, как будто бы вот какая-то, знаете, отчужденность появилась, потому что карта сила очень часто отыгрывается как наличие чувств, да, то есть когда любовь есть, когда чувства есть, но либо физической близости нет, либо чего-то вот именно в физике не хватает. Страсти не хватает, огня не хватает. Что вам дают эти отношения? Вы знаете, ну здесь некая неопределенность есть. Однозначно понимание того, что как бы там ни было, да, какими бы сложными ситуации сейчас ни были, вы друг другу нужны. И если здесь преодолеть вот эти трудности, которые на сегодняшний день имеют место, то вы можете получить семью. Если вы еще не семья, то здесь семья очень возможна. Здесь вот именно семейная карта, десятка котлов, десятка кубков. И здесь ощущение того, что вот Луна, это, знаете, зависимость, да, ощущение того, что друг без друга вам все равно будет тяжело. Вроде бы вместе, вот сейчас какое-то одиночество ощущается, да, нет вот этой вот ниточки связующей, как будто бы огонек угас. Но и друг без друга вы тоже не можете. Что вы теряете в этих отношениях? Вы знаете, вы как будто бы не решаетесь на какие-то перемены. Вы как будто бы упускаете какой-то шанс на то, чтобы что-то изменить к лучшему. А что это за шанс? Давайте посмотрим. Ну, у каждого, конечно же, свой, потому что расклад общий. Такое ощущение, что достижение целей. Здесь очень медленное развитие. И смотрите, пребывая в этих отношениях, у вас может
наблюдаться, знаете, вот такое вот энергетическое какое-то вот истощение, когда нет сил двигаться дальше. Да, карта звезда – это движение к цели, это надежда. И вот здесь такое ощущение, что вы настолько истощены вот этими отношениями, да, которые вроде бы есть, но они не наполняют вас. И из-за этого у вас нет сил какие-то другие цели достигать, да. Кто-то не может реализоваться в бизнесе, потому что его съедают эти отношения, кто-то не может выстроить какие-то другие отношения, допустим, с друзьями, кто-то не может реализоваться в каком-то еще направлении, потому что данные отношения, они сложны, потому что они забирают всю вот эту энергию, которую можно было бы потратить на что-то другое. Какова здесь перспектива? Смотрите, здесь важно понять, насколько вы нужны друг другу. И важно понять то, что вы друг друга отпускать не готовы. Но здесь такое ощущение, что и к движению вперед тоже вы пока не готовы. Да? То есть четверка монет, четверка пентаклей, вы стоите на месте. И двинуться вперед не готовы, и разойтись тоже не готовы. Здесь важно понять, что для того, чтобы двигаться вперед, нужно преодолеть трудности, нужно к трудностям быть готовым. Нужно как будто бы перейти вот этот вот переломный период и взвесить все за и против. Договариваться нужно. И здесь ответственность лежит на женщине. Да? Женщина может дать вот эту стабильность, вот эту уверенность мужчине в том, что будет все хорошо. Хорошо, давайте посмотрим, а что же все-таки дадут эти отношения, если женщина будет мудрой, покладистой и будет идти навстречу? Паж жезлов, неплохая карта. Новое начало, туз котлов. Да. Здесь будет любовь, здесь, если еще нет законного брака, то будет законный брак. Здесь нужно делать выбор. Нужно понимать, готовы ли бороться за эти отношения, либо не готовы. Потому что здесь вся проблема кроется в том, что вы стоите на месте. И вот эту энергию, которая должна генерироваться, так скажем, изначально должны проявить вы. Изначально вы должны зажечь мужчину на то, чтобы он справился со своими страхами, которые сейчас не позволяют ему двигаться вперед. Благодарю вас, единички, за просмотр. Благодарю всех. Буду рада обратной связи, подпискам, лайкам, комментариям. Итак, идем ко второй позиции. Ваш ли это человек? Давайте посмотрим его чувства к вам. Каковы чувства загаданного человека к вам? Ну, здесь любовь. Тоже переживает человек. А почему переживание? Человек вас очень любит, но страдает, чувство тоски, чувство разбитого сердца. Почему? Карта смерти, какая-то трансформация, переход. Вы знаете, возможно, вы сейчас на расстоянии находитесь. Возможно, вот это вот расставание, оно необходимо, да. У кого-то поездки по работе, у кого-то еще какие-то вынужденные моменты, которые провоцируют, становятся причиной вот этой дистанции между вами. Но здесь и чувства есть, и переживания по поводу чувств. Очень переживает. Такое чувство, что все рушится, такое чувство, что все меняется. С чем это связано? С чем это связано? Карта Дьявол. У кого-то отыграется измена, у кого-то отыграется любовный треугольник. Кто-то, возможно, не свободен здесь. Но человеку вы дороги однозначно. Причины здесь, смотрите, у кого-то восьмерка мечей, это, знаете, либо обстоятельства, которые не позволяют, да, работа не позволяет, финансы не позволяют, но очень часто это обязательства. Обязательства, когда кто-то не свободен, когда есть какие-то бывшие прошлые семьи, которые заставляют тормозить, так скажем, ход событий, которые заставляют выполнять какие-то обещания и только потом делать то, что хочется. Что вам дают эти отношения?
чувства в первую очередь. Здесь чувства. И смотрите, эти отношения учат вас терпению. И да, совершенно верно, это ваш урок. Эти отношения учат вас терпению. Здесь для того, чтобы получить желаемое, нужно уметь подождать. Но здесь результат стоит того. Здесь вы получите свое. Что вы теряете в этих отношениях? Я бы сказала, что вы голову в этих отношениях теряете, да, здесь вы теряете какой-то свой разум, то есть здесь под воздействием эмоций вам сложно трезво оценивать обстановку, вы просто теряете, вот знаете, когда земля уходит из-под ног, да, вот настолько вы в облаках летаете, настолько вы, говорят, да, то, что человек, когда влюблен, он теряет голову, он становится настолько где-то бесшабашным, где-то вот глупость свою, детскую наивность демонстрирует. Вот это вот то, что происходит с вами. Здесь как будто бы вот вы в розовых очках ходите, где-то вот в своих мечтах, фантазиях, теряется связь с реальностью. Перспектива этих отношений какова? Во-первых, они являются для вас уроком. Эти отношения. И если в них не свободны вы, то вам нужно принимать решение о том, чтобы завершать одни отношения и начинать другие. Здесь вот эти переживания у человека могут быть по поводу того, что вы здесь не свободны. И он ждет того момента, когда вы примете решение о расставании с нынешним партнером. Здесь, сейчас еще секундочку, перспектива. Вы знаете, далеко идущие планы здесь могут они... Ой, ну вы здесь будете счастливы. Карта императрицы, карта звезда, император. Смотрите, в этих отношениях вы будете счастливы, вы будете любимой, любящей. То, что происходит сейчас, это является, ну так скажем, вашим уроком. Вашим уроком, чтобы вы могли принимать решения, чтобы вы умели справляться со своими эмоциями, чтобы вы научились не терять голову, а рационально и здраво мыслить. Если стоит вопрос, оставлять ли старые отношения и идти в новые с загаданным человеком, здесь карты показывают, что все будет хорошо, поэтому решение принимать не бойтесь. Скорее всего, есть страхи тоже, которые это все тормозят. Но человеку вы однозначно нужны, человек вас любит, ждет, переживает, и счастливы вы с ним однозначно будете. Благодарю, двоечки, за просмотр. Жду вашей обратной связи в комментариях. Буду благодарна всем за подписку, за лайки. Идем к третьей позиции. Ваш ли это человек? Итак, что у него в чувствах? Слушайте, у нас все сегодня с разбитыми сердцами. Все с разбитыми сердцами. Очень обижается на вас. Очень обижается на вас. Вы посмотрите, все мечевые карты. Обижается, сердце разбито, может холодность демонстрировать. Холодность, скорее всего, из-за обиды. Могут тоже отыгрываться любовные треугольники. Здесь кто-то может быть не свободен. А почему такие чувства? Из-за чего? Из-за чего мечевые карты? И сердце разбитое, и обида, и холодность. Королева огня. А здесь может быть соперница. Да, здесь может быть соперница, и человек понимает, что нужно что-то менять, нужно принимать решение. А принимать решение не может, потому что, выбирая вас, он теряет что-то в тех отношениях, выбирая ее, он теряет что-то в отношениях с вами. Что вообще здесь происходит в этих отношениях? Здесь потери какие-то. Для того, чтобы эти отношения существовали, здесь нужно отказаться от семьи. Здесь либо он не свободен, либо вы не свободны.
скорее всего, он не свободен. И здесь для того, чтобы ваши отношения могли начаться, нужно отказаться от той семьи, которая есть сейчас. Что вам дают эти отношения? Что вам дают эти отношения? Медлительность. Очень медленно здесь все развивается. Внутреннее одиночество. Отношения тайные. И вы знаете, здесь человек боится всецело открываться, боится всецело показывать чувства свои, не дает им волю, потому что он как будто бы не верит в то, что вы от чего-то откажетесь, либо он сможет от чего-то отказаться. Здесь, знаете, очень медленно все развивается, очень... Возможно, вы на расстоянии даже находитесь, да, и ваше общение тайное, но вот это общение, оно вас учит мудрости, оно вас учит смирению, терпению и более глубокому вот погружению в собственные чувства, более глубокому погружению в ситуацию. Но здесь я не могу сказать, что какие-то большие шансы на то, что будет. Давайте дальше смотреть, что вы теряете в этих отношениях. Страсть. Возможно, на расстоянии вы, близости нет. Да. Здесь не в том ключе, как хотелось бы все развивается. И знаете, как будто бы вы дальше и дальше друг от друга отдаляетесь, как будто бы теряете шанс. Вот чем глубже вы в эти отношения погружаетесь, тем ближе точка невозврата. Как будто бы вы и в этих отношениях, как мотылек на свет летите, вы понимаете, что вы сгорите, и сжигаете мосты за собой. То есть, уходя из тех отношений, вы все рушите. И в этих вы прекрасно знаете, что здесь очень маленькие шансы на то, что вы будете с человеком. Давайте посмотрим, какие же все-таки перспективы здесь. Знаете, а перспективы на самом деле не совсем плохие. Нет, перспективы здесь хорошие. Смотрите, а что здесь нужно сделать? Потому что ситуация вроде бы такая зависшая. Что здесь нужно сделать? Но здесь, скорее всего, отказываться вам от чего-то нужно, от тех отношений, в которых вы сейчас. Тоже треугольник, восьмерка земли. Здесь нужно работать над этими отношениями. Здесь, понимаете, в чем дело? Человек холоден, потому что он может вам не верить. Здесь нужно подарить ему надежду, показать, что вы готовы вкладываться в эти отношения. Потому он холоден, потому он сейчас такой вот инертный, ничего особо не делает, и перспектив, кажется, очень мало, потому что человек не уверен в вас. Как только вы покажете, что вы готовы делать шаги навстречу, да, готовы вот старые отношения разрушить, готовы вкладываться в эти, подарите ему надежду, здесь сразу же будет все по-другому. Здесь нужно показать человеку, насколько он вам дорог, насколько вы его любите и на что ради него вы готовы. Вот тогда здесь перспективы очень хорошие. Здесь карта императора, здесь он даст вам все. Здесь он даст вам стабильность, даст вам счастье. Если вы сумеете отказаться от того, что есть сейчас. Скорее всего, да, это треугольник, в котором вы не свободны. Но если вы сумеете от своих нынешних отношений отказаться, то тот человек, на которого вы смотрите, он сделает вас счастливой. Как вы будете себя в этих отношениях ощущать? Вы наполнитесь энергией. Вы знаете, у вас такое ощущение, что крылья появятся, крылья вырастут. Хорошо будете ощущать. Это будет для вас что-то новое. Да, будет совершенно что-то новое для вас. Поэтому выбор здесь за вами. И это тоже для вас урок. Благодарю троечки. Жду от вас обратной связи. Благодарю всех, кто смотрел. Рада каждому просмотру. До встречи в новых видео.